На что бы ты отдал $1 миллион? На что ты бы спас, если бы что-то падало в лаву? Бедную собачку, которая падает в лаву, или $1 миллиард? Если спасешь если спасешь деньги, то проигнорь это видео. Если пофиг. Это спасешь собачку, то тогда подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Посмотрим, кто выберет собачку, а кто деньги.